Всем привет! Сегодня я вас научу, как делать, то есть, как писать, то есть, умножение. Вот. Например, 9 умножить на 5. Достаем два пальца, две руки. Из одной, вот. В одной у нас 4, а во второй 5. Мы меняем местами, получается 45. Поняли? И можно так делать с, например, 9 умножить на 9. Вот, смотрите. Вот у нас девятка. Мы от нее отнимаем. В одной восьмерка, во второй пятерка. Меняем местами. У нас получается, походу, 58.